С вами Smart Creeper, и сегодня я расскажу вам, как сделать такой камин. Да, вот простой камин, который на наживалке сложно сделать. Но вот так вот камин, и он с дымом. Это все единственное целое. Ну ладно. Я вам покажу, как его сделать сейчас. Начнем. Там нужно прикопать основу в 3 блока. Вот так вот тут, вот так вот тут, чтобы они соединились. И вот эти два сломать. Сюда, скажем, можно поставить вот этот блок. Все остальное заставить кирпичами. Потому что с кирпичами это будет единственный способ лучше сделать. Ставим решетку. Ставим вот эти два блока. Можем вот так вот начать. И строим высоту. Примерно на блоков 5 выше. 3, 4 и 5. Так, все. Смотрите, если хотим, заставляем. Берем, ломаем решетку, ставим огонь на адский камень и ставим решетку. И половина дела уже сделана. Потом, что мы делаем дальше? Мы можем сделать по-разному, но я сделаю вот так. Берем, обставляем эту дырку вот так вот в сколько-то блоков. Ну, можно примерно в блоков 4. Это минимальное, 4 блока. Ну вот, ставим 4 эти блока. Вот так вот. И потом делаем самое интересное. Берем яйцо инфрита. Ставим так. Ой, у меня не получилось. Нужно его убить. Я его на лету прям примочил. Берем. Ставим инфрита. Поставим так инфритов немного. И вот, пожалуйста, готов дым. Вот и украшение для дома. Ну что ж, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.